Всем привет, с вами слушатели матч. И сегодня мы играем в Винс, конечно, самолеты. Тут это вторая игра, или я не знаю, практически. Тут играешь на самолетах. Я только ее сегодня скачал. Давайте наполнять кофеюхами и печенюхами. И мы погнали. Пацаны, да, я ее скачал. Вы знаете, сначала надо обучение от этого проходить. Вот я знаю, как играть. Спасибо за 500. Я уже свой самолет немного прокачал. Сейчас пойдем других мочить. Так, быстрая игра. Все. Пацаны, давайте вы поставите лайк и подпишитесь на мой канал, чтобы вышла новая серия. Сейчас посмотрим, с кем я играю. И с кем его убивать, конечно. Я уже один раз, много раз не играл. Опа! Я белорусица. Я один белорусица. Да, такая популярная игра такая. Team Deathmatch. Блин, так тут не такое удобное управление, но включаем ускорение. Somebody cover my six. Target eliminated. You've taken the lead. Good work. Target destroyed. Блин, помазываю. I'm hit. Mayday. Mayday. Пока слушай. Ammo depleted. Ёлка, патрона нет, так надо это. I'm hit. Mayday. Mayday. Так, первого убиваем. Taking heavy fire. Overhead. Так, у него там бах валит. У меня все в порядке пока. Somebody cover my six. Ненадолго. Вач, не стрись. Лучше не делись. Не трогай его, ты тупая машина. Патрона нету. Да, убил его. Я убил. Давай. Да, помощь. Это много для них, пацаны. Не победил. Так, 13. Я самый нормальный. Но я, если они просто нет, уже остальные. У меня, кстати, есть универсальная, есть дед. У меня, кажется, ли универсальная и зажигательная. Вот такие я. Идет подбор. Команда даст. О, там сейчас уже где-то 600. Это сколько? Получится?
там очень много сосед. Если не хочешь считать, сколько они сейчас. А, у него вот, видите, пробит, значит, я ему побил хвост, я ему хвост его отломал. Ну, там я ему бак пробил только, значит, у него выливалось топливо, да, если я так понял. Да, один из Владимир из Украины, я с ним буду лететь, но у него А48, у меня сам слабый. Даже германец тут есть. Я не могу нажать что-то. Мне надо где-то на 800 быть. Мэйдэй, там. Районе они тусятся там. Помощь нужна. Так, я его убил. Помазан. Топливный бак. Надо вверх подняться. И... На 1000. Так, блин, я их всех потерял. Ну а ты попался, ребят. Если не поможешь, ничего. Да, мне что-то уже 2 раза меня уже пробили. 2 раза. Знаете, сколько я денег потратил на улучшение? И меня уже 2 раза пробивали. Мне кажется, надо новый самолет, наверное, зарабатывать. Если 4 разработка. Новый самолет надо, вот такой. Его 8-11 тысяч. Мне надо самый лучший такой. Ага, ты на него будешь делать 2 часа. Классно, все. Да, эти лучше, очень хорошо. Ну что, у меня там фигня сейчас. Видишь, сколько я научу, поставлю F2. Ну что, эти штуки надо эти левые.
11 часов. Их 11,4 часа через 8. Уже через 8 минут 5 часов. Потом, наверное, я сейчас еще одно видео хочу. После этого сниму маленького, может, на 8. Вот там сыграю, может. Ну, мне сейчас 10, пусть не где-то до 11, да. Вот тут я еще 2 сериала, 1 Диман и пофиг. Так, ну с России. Я только 2 их знаю. Это я, 2 белорусских, наш и это я, и, конечно, Россия. Россия. А третьего я не знаю. Ну, я твои патроны не тратил. Они... Давай, полетели! Чё мне там? На тебе! Наши убивают, сейчас ему... А ёб твой, меня стреляют! Надо... Я лучше кто-то не пойду, была подумала. Надо подниматься выше. Все, чувак, давай. Вот, они легко поднимаются. Как у нас сломан. Где высоту? Это лопа выведено, ёп. У меня колесо ранено. Ну, Маша, не убей. Так, патроны. Так, я могу... Ну, я долго не проделаю. 5 минут. Стреляй. Я не справлюсь. Я ловушку. А мне ловушку. Так, аптечку надо. Сейчас мы это убьем. Давай! Падай ты, пидор! Падай, давай! Отрезаешь, давай! Давай! Я его почти сломал, давай! Что за... Чини! Больше не действует. Резкое склонение скорости. А, мне сверху стреляют. Не попался. Твою дивизию, давай! Так, я пока выйду. У меня уже так меня не хватило. Сейчас убьем его.
Вот он. Нифига я куда далеко отлетелся. Good job. Get ready for the next round. Я самый лучший всех. То что, конечно, да, это считается. Нифига я сухой. Чуть-чуть не хватило до 30-го. А я летел. Все назад, нормально. Да, мы хорошо сыграли. Я хорошо, да. Нормально, прямо. Я знал, хорошо. Меня ловушку загнали, но меня почти все убили. Но, как вам сказать, я, наверное, спасибо вам. Пацаны, я давно встретился с вами. Ну, пацаны, если я с кем-то встречусь в этой игре, напишите в комментариях. Вот мой ник. 399. Поэтому, если вы меня встретили, напишите в комментариях. Если кто меня смотрит. Я, конечно. Я получаю, отлично. У меня уже 6 тысяч. Все. Не все, у меня прокачано. Ладно, подписчики, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока!